совершенство законченного образа в коллекции Марины Иванова в этом прекрасном, замечательном зале. Сегодня вашим глазам откроются аутентичные, уникальные вещи со своей историей, каждая вещь. Экспонаты, которые выставлены на этих витринах, они тоже уникальны. Они из, из нашей фондовой коллекции, из, из коллекции Национального Киево-Печерского историко-культурного заповедника. Это свадебные венцы. Мы действительно очень долго готовились к этой выставке. Мы подумали, какая тема может подойти к этим прекрасным уникальным стенам. Что здесь может быть? Много у нас в музее 150 костюмов. То есть это и визитные платья, и концертные, и для посещения церкви. Но решили все-таки, что вот здесь, вот когда я зашла в это помещение, это помещение бывшая церкви, да, не церковь, то я представила, что здесь могло бы быть венчание. И а, сразу у меня возникла такая идея, что это венчание, это гости, которые могли прийти на венчание, в визитных э, платьях, торжественных платьях с детками, например, детки с колясочками. То есть такой праздник сделать вот в этих стенах. Э, кстати, в, вот в этом помещении это первая выставка. До этого здесь не было выставок. Но эти платья очень хорошо туда списались, такое впечатление, что они вообще здесь когда-то и ходили. Здесь представлено 30 платьев, но сколько могло вместить это помещение, но это платье, начиная с 1850-х годов, ношение кринолинов. Мне хотелось хоть одно платье показать, как вот носили кринолины. Кстати, кринолины у нас сейчас остались и в современных платьях наши невесты. Потом мне очень хотелось показать, чтобы киевляне увидели, как вообще наши прабабушки, как им было неудобно, например, носить тюрнюры, как бы вот им Пришлось бы где-то сесть, или а, вот несколько платьев с тюрнюрами, они всегда привлекают э, людей, особенно детям это очень нравится. А потом модерн. 1890-е годы, это ранние модели, 900-е годы, 904-е, совершенно разные платья. А, но это все очень дорогие платья. 900 год, 904 год, а свадебное платье 1914 -го года, свадебное платье 1917 -го года, как поменялась мода. 20-е годы, это совершенно другая отделка. И свадебное платье в конце, самое последнее, 1930-е годы. Вот мне хотелось как бы почти за 90 лет, 90 лет в этом году заповеднику Лавры из 1850 по 40-е годы, вот за эти 90 лет как могла измениться мода? Как могли эти дамы а, вот, венчаться? Ведь это наши бабушки, это наши прабабушки, это у нас все в крови. На этой выставке 15 из 30-15 новых платьев. Мы можем гордиться, потому что сегодня в такое сложное время собрать такую коллекцию крайне сложно, более того ее действительно очень сложно содержать. Все, что увидите перед собой, это все аутентичное настоящее платье, это платье со своей историей. Подлинные и ваши камеры, ваши глаза, ваши сердца сегодня это видят перед собой. Милая леди, мы открываем для вас эту выставку. Спасибо огромное, с праздником. Вас.